Всех приветствую, дорогие друзья! И сегодня у нас в длинном долгом обзоре клавиатура от компании Dark Project модели KD2. На эту клавиатуру и на следующую от этой компании будет два типа видео, длинное и короткое. И начать я решил именно с длинного. Те, кто не выносит моих разглагольствований, через некоторое время появится короткое видео с выжимкой и всяческими плюшками в лице прокаток, проходок и приятных кадров. Если не смотрите, пожалуйста. Если вы хотите послушать мои рассуждения, милости прошу, запасайтесь печенюшками и давайте разбираться. Dark Project — это компания, которая вышла на российский рынок недавно. Компания новичок. И сейчас у меня на столе лежит механическая клавиатура на оптических гатеронах с технологией Hot Swap, со смазанными стабилизаторами череподобными, с даблшот ABS кейкапами в формате 60%. Вы видите, что также здесь есть отсоединяемый кабель и так далее и тому подобное, и много-много всяких разных плюшек. И цена на нее составляет 5500 рублей. В данный момент, вот только-только она начала продаваться в магазине Fofrag. Ссылочка будет в описании. Давайте разбираться, что к чему. Основные преимущества и фишки клавиатуры я перечислил. Давайте посмотрим на комплект. Ну, соответственно, сама клавиатура, кабель, стандартный USB и Type-C. Type-C подключается к левому краю клавиатуры. Это приятно, особенно учитывая малый формат клавиатуры. То есть вы ее всегда можете брать с собой куда-либо. Дальше, что у нас идет в комплекте? Два типа пуллеров для кейкапов. Я такой не очень люблю. Я люблю, вот как вот я показывал в Вармила, проволочный. Он не царапает кейкапы, он надежен, он всячески приятен в пролезании в труднодоступные места. Данный пуллер нам нужен для снятия переключателей. И также в комплекте имеется три вида переключателей дополнительных, в отличие от того, что установлено на клавиатуре. Для чего это нужно? Для того, чтобы вы могли понять, что к чему и для чего. То есть купили одно, захотели, к примеру, реализовать VSD на более тугих свечах, пожалуйста. Хотите более тугой свич под пробел, пожалуйста. Или наоборот, более легкий на нужные вам клавиши. Или с щелчком. В общем, различных вариаций применения очень много. И данные переключатели выступают в роли тестера. Также компания выкатила много наборов, по-моему, 10, 20 и 104 штучки в комплекте разных оптических гатеронов. Давайте поговорим о сути оптических гатеронов. Смотрите, как он устроен. Вроде бы это стандартный классический череобразный переключатель, но в нем есть одно отличие. Даже не одно, а несколько. Во-первых, здесь используется светорассеивающая линза. Если я вот так вот подвигаю, то, скорее всего, вы поймете, что пространство за ней немного искажается. Это именно линза. А во-вторых, принцип оптического переключателя, в отличие от механического, заключается в том, что для его срабатывания не нужно замыкать физически два металлических контакта. На плате распаян приемник и передатчик света. А в ножке переключателя есть вот такая вот дырочка, через которую, собственно говоря, свет и проходит. Как только мы нажимаем на переключатель, эта дырка перекрывается ход оптических лучей, вернее, как это, оптические лучи, ну, вы меня поняли, перекрывается ход лучей, цепь прерывается, механизм дал срабатывание. И обработка этого механизма тоже дала срабатывание. Чем это примечательно и чем это хорошо? Ну, во-первых, контактные площадки склонны к износу. Это раз. Он очень долгий, но этот износ есть. Второе. Контактные площадки склонны к загрязнению. Вот это уже более понятный и такой, знаете,
момент, от которого некоторые люди все-таки пострадали. Да, нужно постараться, да, там нарушенная герметичность корпуса и так далее и тому подобное, но такое присутствует. Ну и в-третьих, некачественное изготовление металлических контактов, что тоже приводит иногда к ухудшению этих самых контактов. Здесь же все очень просто. Никаких контактирующих деталей, прерываем пучок света, это работать может просто долго и вечно. О самой клавиатуре 60%. Что это значит? У нас здесь нету, вернее, не только нумпада, но и блока со стрелочками и с надстройкой над стрелочек, а также нету F-ряда. Кому это может понравиться? Ну, во-первых, это может понравиться тем, кто в основном играет и очень много ездит. Клавиатура безумно компактная, и ее можно поместить в любой рюкзак. Дальше. Кто является фанатом 60%? Это тоже для вас. И третья, наверное, категория — это люди, которые хотят максимально снизить пространственную нагрузку на ваш рабочий стол в отношении клавиатуры. Вот такие вот дела. Давайте развернем и посмотрим, что у нас снизу. Снизу у нас корпус пластиковый, матированный. Вот тут глянцевая поверхность. Никаких DIP переключателей нету, никакого кабель менеджмента нету. Есть только 4 ножки. Я не знаю, нужны ли здесь откидные ножки, потому что клавиатура достаточно маленькая, и может быть это сказалось бы на ее использовании очень сильно, в отличие от полноразмерных и TKL клавиатур. Но вот факт есть факт. Выкидных ножек по заднему краю здесь нет. Однако эти резинки хорошие и очень приятные. Как я уже говорил, по левому краю у нас Type-C вход для подсоединения кабеля. Сам кабель у нас имеет не Г-образный штекер. Я, в общем-то, это и не люблю, потому что Г-образность, она при любых резких движениях начинает очень сильно рычагом расшатывать коннектор. Этого нам не нужно. Корпус клавиатуры монолитен. Это не скелетон. И самое интересное, что вы можете видеть, так это то, что здесь используется что-то вроде светоотражающей, светорассеивающей белой подложки. Она же выступает пластиной. На клавиатуре, как я уже говорил, присутствует софт, присутствует RGB настраиваемая подсветка, Full NK Rollover, все плюшки-пушки. Сейчас я буду рассказывать и показывать, как реализуется технология Hot Swap. И будем смотреть RGB подсветку, будем смотреть дополнительные кейкапчики и по тайпе. Поехали! Давайте посмотрим на устройство самой системы в целом. Ну, во-первых, кейкап вы снимаете банально вот этим пуллером. Надеваете его и просто выдергиваете. Посмотрим на кейкап. Это Doubleshot ABS пластик, который в принципе ничем особо не выделяется. Такой пластик и такое строение кейкапов используется на клавиатурах компании Red Square. Doubleshot — это Doubleshot. Конечно, это не PBT, однако это все-таки level up в сравнении с крашеным ABS пластиком, где лазером наносятся символы. Дальше металлическим пуллером, где его, куда я дел, прошу прощения. Вот он. Вы поджимаете на микропереключатели вот эти вот ушки. Они находятся по центру, сверху и снизу. Зажимаете и просто вытаскиваете. Смотрите, как здесь все устроено. Плата, как вы можете видеть, достаточно хорошая, белого цвета. Здесь SMT диодик и передатчик и приемник. Больше ничего нету. Как поставить обратно микропереключатель? Все очень просто. Все. Больше ничего делать не нужно. Обратно вставляем кейкап. И второй кейкап. Все. Больше никаких телодвижений вам совершать не нужно. Клавиатура готова к работе. Выбирайте нужный вам переключатель. Пользуйтесь
экспериментируйте. Также хочу отметить, что компания Dark Project будет продавать еще различные ПБТ кейкапы разных ценовых диапазонов, начиная от очень доступных, заканчивая достаточно премиальными, как, например, вот такими. Это ПБТ пластик, достаточно хорошо обработан, достаточно толстый и с символом, нанесенным способом сублимации. Также будут даблшот ПБТ кейкапы. Они будут подходить к клавиатурам со стандартным крестообразным стемом и стандартным нижним рядом. Это стоит учитывать. Если у вас нестандартный нижний ряд, а именно размеры пробела клавиш Alt, Fn, Windows и Ctrl, то увы и ах, данные кейкапы подойдут вам, практически всю область закроют, кроме вот нижнего ряда. Это стоит учитывать. Данные кейкапы будут стоить достаточно дешево. Данные кейкапы, это как пример, их очень много будет привезено. Те кейкапы уже будут стоить подороже, но они и качеством ощутимо получше. А так реализована подсветка. Понятно, что в такой клавиатуре с хорошей платой PCB, с хорошим контроллером, с наличием программного обеспечения есть очень много различных режимов. Также вы видите дополнительные символы под основными. Они указывают вам, на какой кнопке какая из отсутствующих для обычного привычного юзера возможно реализовать ее через FN. Сама подсветка, как вы видите, достаточно приятная. Вживую я бы не сказал, что она выжигающе яркая. Латиница и кириллица подсвечены более-менее одинаково, хотя из-за того, что это строение даблшот, кириллица, все-таки на кириллице возможны артефакты. Много режимов, но еще одной отличительной особенностью стоит сказать, что здесь подсвечены межкнопочные, межклавишные интервалы. Это тоже стоит вам учитывать. В остальном, подсветка и подсветка. RGB подсветкой сегодня уже никого не удивить. Ну что, Его Величество тайпинг и заключение. Поехали. Напоминаю, здесь череподобные стабилизаторы со смазкой. Что можно сказать? Вы все прекрасно слышали. Здесь установлены блэки, но эти блэки от Gateron, они немного не напоминают блэки от Cherry. Они более легкие,
Дальше, следующая особенность практически всех линейных гатеронов — это абсолютная маслянистость. Просто послушайте. Вообще нет звука трения. Приятный, хороший, упругий, очень линейный ход. Шатание стема, оно примерно плюс-минус как в черри. Еще дополнительной линейности здесь придает тот факт, что здесь нету замыкающих контактов. Здесь есть просто стем и пружина, и она просто продавливается вниз. Больше ничего. Да, я понимаю, что эти замыкающие контакты, они практически неощутимы, но в гатеронах оптических их просто нет. Также я забыл сказать, что геймеры, которые хотят более быстрый отклик ваших клавиш, в продаже будут находиться гатероны Silver. Это переключатели, аналогичные Cherry Red или гатеронам Red, только здесь ход 3,4 мм, в отличие от 4 мм стандартных переключателей. Понятно, что точка срабатывания будет тоже выше, и за счет этого они быстрее. Ну а технология HotSwap, естественно, позволит вам все это сделать как нужно. В итоге реализация переключателей и стабилизаторов мне очень понравилась, за одним исключением. Пробел, вот с этого края все-таки чуть-чуть шатается. Однако это уже не тот лютый Китай, который сейчас наводнила рынок РФ. Enter, Shift. Все здесь как нужно и практически не дребезжит. Подсветка приятная, Full NK Rollover, ПО. На мой взгляд, приятная цена. Оптические гатероны, HotSwap, сменные кейкапчики. Все это здесь присутствует. Я думаю, если вы фанат и любитель или хотите попробовать 60%, эта клавиатура в принципе может вас заинтересовать.